Привет, я Артем Лунин, шеф-повар кафе «Тулина в даче». Сегодня угощу вас ужином, приготовленным в замечательной печи «Бахта». Сегодня мы приготовим стейк стриплоин с гарниром из запеченного картофеля. Картофель у нас будет с салом, да пожирнее, и легенький салатик из сезонных томатов. Нам нужно будет нарезать сало слайсами примерно пол-сантиметра. Еще нам для этого потребуется чеснок и сливочное масло. Я заранее подготовил фольгу, в которой мы будем запекать картофель. Сам картофель выкладываем его срезом вверх. На каждый кусочек мы кладем чеснок. Добавляем соль. Тоненько не стоит сало нарезать, потому что оно будет топиться в печи. Пропитает наш картофель всем вот этим вкусом и ароматом домашнего сала. А еще бы я добавил немного свежего тимьяна. Все, и заворачиваем в фольгу. Делаем конфету. Я думаю, что когда это все приготовится, это правда будет вкусно, как конфета. Так как картофель у нас запекается немного дольше, чем мы будем жарить стейк, мы отправляем нашу получившуюся конфету непосредственно в саму печь. Смотрели сказку «Хаврошечка»? Полезай в печь! Все, положили и забыли минут на 10. Наш картофель запекается, и теперь мы приступим к приготовлению мяса. Для этого мы берем щипцы большие, либо можно взять прихватку, либо что-то еще. Здесь есть вот такая крышечка специальненькая. Убираем ее. Ставим сковороду прокаливаться, пока мы с вами подготовим наше мясо. Сегодня у нас стейк стриплоин. Нам нужно его промокнуть салфеткой от лишней влаги. Я всегда солю до. Добавляем немного морской соли. А вот перец я бы добавлял в конце, потому что при тепловой обработке он даст немного горечи. Все, мы с вами раскалили сковороду, снимаем ее с печи. Я взял такую подставочку от микроволновки, я думаю, она у каждого дома есть. И на раскаленную сковороду кладем кусочек нашего мяса. Если вы будете жарить какой-то продукт, который будет брызгаться, и вы думаете, что это испортит эстетический вид печи, можно накрыть какой-то купольной крышкой, либо фольгой обтянуть, и ваша печь останется красивой, греющей кормилицей. Обжариваем наше мясо порядка 3 минут с каждой стороны. Также можете приготовить все, что угодно по этой системе. Рыбу, овощи, если есть какой-то чугунный казанок, можете супы варить, шурпу, лапша. Ну что ж, наш стейк почти готов, а вот картофель, я думаю, поспел. Начнем выкладывать наш гарнир. Обязательно кладем подтопленное сало. За 30 секунд буквально до готовности снимаем стейк с печи. Сверху кладем сливочное масло. Также добавим немного тимьяна. Раздавим чесночок. И пусть стоит масло топится. Мы пока с вами приготовим мини-салат. Приготовим салат из ароматных помидоров, соль, немного перца. Все, и завершающим движением выкладываем наш замечательный стейк и поливаем растопленным маслом с тимьяном, чесноком и частичкой души, которую печь Бахта с радостью отдала этому кусочку мяса.